Мини-гаечный ключ с храповым механизмом 1/4 дюйма – это компактный и удобный инструмент, который идеально подходит для работы в ограниченных пространствах. Храповый механизм позволяет быстро и эффективно затягивать или ослаблять крепежи без необходимости постоянно возвращать ключ в исходное положение. Мини-гаечный ключ с храповым механизмом 1/4 дюйма станет отличным выбором для точных и аккуратных работ, таких как сборка мебели, ремонт автомобилей и электроники. Этот ключ сочетает в себе практичность, надежность и долговечность, делая его незаменимым инструментом в вашем арсенале.